Ну что, новый день и новые проблемы? Щелк-щелк. Теплые полы не работают. Розетки не работают. Фазы есть. Выход фазы есть. Вход фазы есть. Выход. Опа, фазы нет. Вот она, слабое звено. Новенький автомат, 20 ампер. Да будет свет. Ай да, Роман Александрович. Ладно, погнали дальше. Сегодня задача вывести трубу. Вот туда. Санта-Клаус сюда пролезет или пошире сделать? Пошире, наверное. Ну что, ребятки, можете меня поздравить с первой топкой. Опа. Сейчас все нужно проверить, а потом уже закладывать кирпичом.